Итак, по закону установленному в Афганистане талибами, длина бороды у мужчины должна быть такой, чтобы если захватить бороду в кулак, волосы торчали наружу. Тех, у кого борода недостаточно длины, талибы сажают в тюрьму. А на какой срок талибы сажают в тюрьму таких людей? Время пошло. Мужчина должна быть такой, чтобы если захватить бороду в кулак, волосы торчали наружу. Тех, у кого борода недостаточной длины, талибы сажают в тюрьму. На срок, пока борода не отрастет. Смотрю, начало отличное, значит все отгадали. Чудесно. Вопрос номер. Они связанные с обучением шимпанзе языку жестов показали, что эти животные способны не только усваивать смысл жеста, но и могут самопроизвольно сочетать усвоенные жесты. Так, например, арбуз они называли напиток конфета, зажигалка металл огонь, а что шимпанзе называли камень ягода. Время пошло.